Здравствуйте, дорогие друзья! Получили посылочку фон кабель. Фон кабель у нас это магнитный кабель для айфона. Скажите. Так, вот он лежит, вот такой кабелечек. Открываю, смотрим. Да, это, по-моему, как раз фон кабель айфон. Да, намагниченный. Ой, так это Type-C, это не iPhone. В общем, вот такой вот. Так, если есть вопросы, задавайте в комментариях. Ой, да, в комментариях. Ссылка на данный кабель будет в описании. Все, всем пока.